Хлопці, вы готовы до финального конкурсу? Да. А вы знаете, що на вас ждем? Догадываемся! догоняемся. Тоже я вас передаю в руки тренера с Айкидо Диакином Андреем. Здравствуйте, вот начинаем с наших клопов до финального конкурса. Привет, Аня. Рад видеть вас снова в нашем танце. Меня зовут Андрей Диакин. Я из школы Айкидо. Как вас зовут? Артур. И... Очень. Приятно. Ребята, приглашаю вас в наш зал попробовать на себе, что такое Айкидо. Наших я думаю, для начала мы сделаем то, что самое основополагающее в первая ступень обучения – это отработка уками второе – это умение падать, а третье – мы сделаем какой-нибудь конкурс, например, по забору оружия. Засновник сучасного Айкідо, Осенсей Моріхей Уєсіба, проголосив, що істинний шлях Будо шлях воїна. це шлях миру, назвавши це нове мистецтво Айкідо, що в перекладі шлях гармонії духу. Айкідо акцентується на злоті з атакою противника і перенаправлення енергії атакуючого на противагу противагучній силі. Андрій Яків, інструктор і один з засновників Харкові, Айкіхакайдо. Оби з вивчення айкідо. Андрій має третій дан атестації. Айкідо, айкіхакай. на дан. Учні отримують з Японії паспорт міжнародного зразку. Він признається в усьому світі і видається в штаб-квартирі Айкідо хомбо Додзьо» в Японії. Айкіхакайдодзе в Харкові запрошує групи для вивчення кращої системи бойового мистецтва. Айкідо. Все, как круто, не жадав. Серьезно, интересно. Сегодня вообще интересный день, очень много нового узнал для себя и попробовал. Финалистов приглашаю в центр ковра для того, чтобы мы оценили ваши навыки. Первый конкурс у вас будет у Кэри. Из положения Сувари присели один поворот вперед. Как вы считаете, кто из наших участников сейчас победил? Желтый или зеленый? Больше набрал балл. Желтый. 1-0. Вторая часть конкурса – это умение упасть. Приседаешь, приседаешь. А, -а, -а. а, -а, -а. а, -а, -а. ты что, не Правильно, упасть. Это искусство. Итак, обогнать желтый. -а -а. а -а -а. а -а -а. Желтый победил. Да. По мнению большинства, победа присуждается желтому участнику нашего сегодняшнего конкурса. самом деле много чего нового узнал, много разных эмоций. Дошел до финала, но вот выиграл. Желаю ему провести хорошо время. Я выиграл, но Кирилл просто нас сражался. Спасибо. Не здесь Я думаю, это бесподобно мучается в нашей программе. А с тобой мы застрелимся у студии «Зачистки шоколад» и ты выйдешь на наше солодкое побачение.